секторе Е между основным подъемником, закрытые кабинки, которые на зеленую поднимается гору, а там вот осыр. Между ними мостик. Ух ты, провалиться можно. Сугроб. И речка бежит. Речка бежит. Это с Зеленой горы, наверное, речка бежит, я так предполагаю. Это Зеленая гора со стороны сектора Е получается. И таски здесь бегают, катают людей, желающих. Камень какой-то здоровый.